ситуация сейчас с дамбой? Катастрофичная. Может привести к тому, что придется останавливать очистные срочные канализации, а это значит и водопостачание. Причина, Причина. – неправильное проектирование в 70-х годах и некачественное строительство сбросного коллектора, очищенный с точных вод. Ориентировочная стоимость от 900 до 1 миллиона 200. 000. А что нужно сделать для того, чтобы уникнуть такой ситуации? Что проложить нов, новый выпуск, сделать берега укрепление, укрепить тамбу и сделать так, как положено. Когда это станет возможным? С выделением грошей. Проектировщики уже приступили. Это надо на проектные и работы примерно 24 тысячи и подрядчик уже есть специализированный это вот господь. Сколько времени займет ну уже после того как приступлють до рубит видно в Ну как сказали в течение и, и, и трех четырех и не недель Так принимает? так так они мне сказали Скрытие Спасибо.